Николай Сладков. Без слов. «Чего они глупые меня боятся?» – спросила Люся. «Кто боится тебя?» – спросил я. «Воробьи!» В скверике прыгали воробьи. Люся кидала им крошки. А они в страхе улетали. «Почему они улетают?» – удивлялась Люся. Загадала девочка мне загадку. Действительно, почему? Раньше я не думала об этом, боятся и боятся. На то они и дикие птицы, но вот девочка хочет их накормить. Воробьи голодны, но они улетают. Почему? «Почему они меня боятся? Я ведь никогда их не обижала», — говорит Люся. «Ты не виновата», — успокаиваю я ее. «А кто виноват?» «Мы все виноваты. Все-все. Одни, потому что всегда птиц обижали, другие, потому что позволяли обижать. Ну за что же их обижать? Они ведь маленькие». «Ничего», — сказал я Люсе. «Ты бросай и бросай им крошки. И они поймут, что ты им друг. Вы думаете, они поймут?» «Непременно поймут. Ведь поняли же они, что надо спасаться, когда в них кидают камни. Я им скажу, что я бросаю не камни, а крошки. Ничего не нужно говорить, Люся. Они поймут без слов». «Без слов? А я-то думала, что они глупые», — сказала Люся. Птицы поняли Люсю.